Ладно, его и возьмем. Пап, что это? Так громко. Может, кто-то потерялся. Правительственное оповещение. Алло. Это правительственное оповещение, не учебная тревога. Джон, Алан, Гэррити, вас отобрали для срочного перемещения в укрытие вместе с Эллисон, Роуз, Гэррити, Нейтан, Пекет, Гэррити. 1 единица багажа на каждого, без исключений. Ждите дальнейших инструкций. Это не учебная тревога. Ладно, Нейтан, нам нужно идти. Ты обещал купить игрушку. Купим в другой раз. Пойдем.